Это уже вторая часть про мотоциклы. Я вам в той серии обещал. Посмотрим, какая мощь у 4-го мотоцикла. И посмотрим, не сможем его открыть или не сможем. Как вы считаете? Напишите в комментариях. Поставьте это видео на паузу и напишите. И тем временем почти что до 100% загрузка загрузили. Вот этот байк. Значит, мы нажимаем далее. Далее и играть. Я сейчас не буду разговаривать из-за того, что мне мешается. Когда кто-нибудь или я разговариваю, мне мешает рулить. Так что я не буду говорить. А когда разбьюсь, я буду говорить. Вот я разбился. Нажимаю нет. Мне дали. $475. Там у меня загрузится. Смотрите, вот. Это первый. Это второй у меня. Это третий. Только я его покрасил. Он был вот зеленым. А вот это четвертый. Вот это мне надо разблокировать до 7 уровня. И он у меня разблокируется. И я буду купить 10 тысяч. Потом этот на 9 уровне у меня откроется. Этот на 11, это на 13, это на 15 и так далее. Вот. Вот, все почти что. Вот мне хочется вот этот мотоцикл. И все. Так, возьму-ка я питбайк. Я сейчас тоже не буду разговаривать. Но пока машины не начались, я вам говорю, поставьте лайк, подпишитесь на канал и ставьте колокольчик. Блин. Разбился. Я не могу. Так. Напишите в комментариях, какую мне следующую игру играть. Я вам в конце видео покажу, какие у меня игры есть. И какие мне скачать вы порекомендуете. Какие самые лучшие у вас игры. Я тоже в них поиграю. Например, у меня самая лучшая игра — это Brawl Stars. И
там у меня вышла первая серия по Brawl Старсу, а выйдет еще вторая серия. А когда вы наберете 1000 подписчиков, я начну трансляции в каждые 100 подписчиков по всем, которые вы мне порекомендуете в играх. Вот такой байк. Сейчас покажу, какая у него мощность. Сейчас это уберу. Видите? Мощь, управляемость и торможение. Вот. Тут также можно покрасить. Например, в зеленый цвет. Вот, я обратно его покрасил. И сейчас я опять не буду разговаривать, потому что мне это мешается. Но пока машин нет, я могу разговаривать. Кстати, порекомендую своего друга канал. Я оставлю его канал, ссылки в описании. Также напишите, кто лучше, Холдик или А4. А вы знаете вообще? Тоже напишите вместе с этим комментарием. А я тем временем уже 2000 поднял километров. Ой, 2 километра. Вот секунды на высокой скорости. А там, где кубок, там у меня уже 4000. Так. Блин, разбился. Нажимаю нет. И мне в итоге дали $681. Я выхожу в главное меню. Так, нет, мы выйдем, и я покажу вам все мои игры. Сейчас только загрузится. Вот мои все игры. Головоломка А4. Бабламент. Том за золотом. Brawl Stars. Капи Кинг. GTA. Так, я зашел случайно. Меня подлагало. Так, вас будет тоже выбирать, наверное. Я об этом не знаю. Машинки. Ну, это тоже Футбол. Кидзабади. Отрежи веревочку. BMX. СВГ. Танк Старс. К или мотоцикла. Напишите в комментариях, что мне в следующей серии записать. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, колокольчик. Всем пока!